Всем привет-привет, с вами я, Анита Звезда. И мне бы хотелось бы показать вам, как мы проводим воскресный вечер. Вот такой вот каминчик красивый. Настоящий. Вот так вот у нас проводится воскресный вечер. И на этом все. Желаю вам тоже хорошо провести время. И всем пока-пока. С вами была я, Анита Звезда.